И всем привет! С вами Данил Кулешов. И мы будем проходить такие игры. Сейчас. Это можем пропустить, но мы будем играть звезды танков. Мы сегодня будем в это играть. Да, чуть-чуть заболел у меня голова. Да, это вторая серия сегодняшнего. Ну, вторая, вторая серия, которая вышла сегодняшняя сегодня это вторая будет серия. Я тогда сегодня в первую часть выпустила это гонки. Вторая часть это будет танки. Ну, может и давайте танки звездные. Это первое. А потом будем менять. поменять. Договорились. мы сегодня будем без звука играть, так как у меня сегодня уж заложила. Так, у меня танчик прокачан. Охренеть, как был быстрый. А теперь, посмотрите, как он медленный. Ага, вон он, Пашка. Куда убегал? Паша, Маша. Паша, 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 Паша. Кушал кашу, Паша. Сейчас мы его застрелим. Во всю эту Пашку. Уничтожу. Ну, Пашу уничтожу. Да не ела. Какого фига он может позволять уничтожить? А, здесь сам за себя. тогда бы сказали, что сам за себя. Ну, вот так. И в следующих сериях мы будем выпускать не эти танки старенькие. Вконтакте, а танк танки онлайн. У меня там какое-то призвище. Я в них давно еще убился. Ну и будем так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть проходить эти танки. Ну и первая серия это будет моя первая серия. Два быстрых и вонючий, Давай быстро саранча, ты очень мелкий проедешь. Давай подскажемся. А потеря? Ага, Вот и наш соперник. Блин, а! Он опять у меня стажал, да какого хрена? Так, и это мы сейчас будем заканчивать. Так, так, вот так вот, да. И с вами был Данил Кулешов. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Всем удачи, всем пока. Пока-пока.